Немножко перекликаются вопросы, я тоже хочу а, то получается, что национальную идею Драгованова сделать не успел, а мы продолжаем сидеть, читать газеты и пить кофе. Насколько Украина на, вот, на данный момент готова к тому, что она имеет? Ну, я отвечу на том же языке, который вы задавали, для того, чтобы подтвердить хотя бы уровень владения русским языком. Я им даже преподаю регулярно, Игорь Владимирович с этим знаком и знает, может подтвердить. Мы вместе с ним осваиваем просторы Вильна, да, Пять минут, Все. Еще. Таким образом, я хочу ответить, что национальная идея – это не монумент, это не скульптура, и это не 10 заповедей Моисеевых. Национальная идея ⁇ это поиск своего места в мире и поиск места каждому члену этой нации в этом национальном коллективе. Для чего, от чего и куда мы движемся, если так говорить. Поэтому поиск национальной идеи и ее формирование ⁇ это задача, это как перпету мобили. Двигаться надо, искать нужно, но изобрести его в завершенном виде невозможно. Существует трение, правильно? И сопротивление. Таким образом, э, а насчет коф кофе, национальные идеи это не антонимы. Просто не надо удовлетворяться только одним. Говорить об национальной идеи и пить кофе, или только пить кофе и не говорить ни о чем. Надо и пить кофе, и говорить, и делать. Тогда, наверное, будет и поиск, и его результаты. Бога выделил 5 найближчих друзей в Драгоманово. Бог 5 найближчих, даже идейных друзей. В часи його виходу з Київського університету я би назвав людину, яка заслуговує на звання друга видатного українського німецького походження економіста Зібера Миколу, який у знак солідарності з Драгомановим добровільно без жодного на те підстави подав у відставку з посади доцента Київського університету. Відома дуже фігура для тих, хто знає історію політикономії, історію взагалі. А далі я вже казав, Микола Лисенко, справді був його друг. Далі Михайло Старицький справ. Ді був його друг і Микола Ковалевський, людина, яка була в тіні, але яка була свого роду фінансовим менеджером громади, і, зокрема, Драгоманова, і з молодшого покоління відданий, абсолютно відданий йому другом був Михайло Павлик, який не зрадив Драгоманова до останнього свого подиха. Дякував своєму вчителю і казав: завдяки вам ми із простих Галицьких зеро стали справжніми українцями-європейцями. Це писав Михайло Павлик. Дякую. Щиро дякую. дякую профессор.